Итак, хочу поснимать, что получилось в этой квартире. Значит, так и начнем с дальней комнаты. Ламинат. Кстати, сделали стык ламината с плиткой без порошка. Интересные обои под состаренную такую доску, крашенную краской масляной. Вот. С ней гармонирует необычное решение отделки откосов. То есть это гипсовая плитка ручной формовки, такая вот грубая. Вот. По всей квартире подобные откосы, то есть пришлось повозиться, но тем не менее, мне кажется, довольно интересно получилось. Это фотообои. Вот. Здесь нет подоконника, потому что будет ставиться стол с заходом под окно. Вот. Также выход на балкон также отделан. Вот. В коридоре и на кухне плитка с теплым полом. Пришлось с этой плиткой довольно здорово повозиться, потому что очищал ее от клея, так как она была ранее уложена плохо. Вот. И она горбатая, то есть вот при таком способе укладки у нее торец с ребром плохо смыкаются. Но здесь просто все такое темное. Вот. Подоконник не белый, что уже интересно. Балконы тут не делались. Туалет. Волнистая плитка, скрытый люк, загерметизированный, то есть щелей нет. Инсталляция, гигиенический душ, ванная. Там тоже скрытый люк в экране. Вот. Ну, в прихожей здесь просто обои. То есть исправлено очень много проблем, которые возникли при работе первых ремонтников до меня, которые делали черновые работы. Вот. Теплые полы новые везде стоят. Очень много работы неучтенной. Но я как бы цену не повышал, как договорились, так за эти деньги все капризы выполнял. Вот. В этой комнате покажу ее издалека. Обои дизайнерские.